Я неоднократно и в очередной раз повторю то, что мне всегда приятно работать со студентами. Я считаю, что это молодежь, это наша перспектива. И те люди, которые активно проявляют свою позицию, активно пытаются что-то усовершенствовать, что-то донести людям и как-то усовершенствовать и город наш, в том числе, нести какую-то лепту и сделать его хоть чуть-чуть, но лучше. Действительно, в свете этих всех событий, день города у нас, наверное, будет не сколько праздничный, сколько как бы более просто торжественное мероприятие, поскольку, ну, наверное, не время немного там празднования проводить. Но все-таки День города есть День города. Я думаю, его надо посвятить в первую очередь это событиям на Востоке, поддержке тех людей, которые отстаивают наш, честь нашего города, нашей области, нашего государства там в АТО. И это люди действительно герои. Когда они возвратятся в Чернигов, я думаю, что, ну, наверное, с помощью студентов нужно будет прорабатывать какие-то программы, которые в первую очередь помогут им адаптироваться, помогут им ощутить то, что они действительно внесли колоссальный вклад в защиту, в целостность нашей страны. И э, тут, наверное, основная будет... Э, задача, ну, основная как бы, работа ложится на вас, потому что э, студенты это активная молодежь, которая ну, намного легче все схватывает, намного более углубленно все э, преподносит и я думаю, что с помощью вас мы сможем разработать какие-то э, определенные э, действия, которые приведут вот к тому результату, который я говорил э, что касается этого события которое сейчас происходит на Востоке все мы знаем, что это уже обязательно будет в учебниках, это обязательно будет прописано в нашей истории, поскольку событие неординарное и, к сожалению, очень болезненное для всех нас. Поэтому я думаю, что надо, коль мы здесь находимся, коль мы можем как волонтеры, как обычные граждане города Чернигова преподнести и внести какую-то лепту, то мы должны сделать все, что в наших силах для того, чтобы помочь этим людям, помочь их, их, их семьям, бойцов наших, которые воюют в АТО, и для того, чтобы они почувствовали себя героями. Еще раз это повторю.